Здорово, здорово, здорово. В общем, атласты я прошел, но осталось дополнение. Дополнение Whistleblower. И оно в переводе с английского стукач или докладчик, или неважно. Я буду называть Свистуля. И дополнение мы будем проходить на кошмарный, потому что на психе нет сохранений, а я слишком глупый, чтобы проходить без сохранений. Так что давайте посмотрим. Так. Не, ну слушай, люди-то вроде обычные, нормальные, не психи. Не, не психи, нет. Психи, да. Фу, блядь, сука. Ну, я рано сказал, на самом деле. Опа. Так, ну это вот как раз когда это как раз когда произошло событие. Незнакомый ожидание поклонник, постараюсь сильно затягивать, не могу следить. 2 недели проводил консультации. Меня заставили писать кучу договоров о неразглашении. А, это вот как раз чувак, который написал журналисту, да, который приехал, с которого мы играем в полной игре. Узнать. А если не буду? О, ладно. Парк. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. What are you doing in here? Блять, это же. I thought you were just a software. Это здесь. You're wailing, Park, aren't you? Why weren't you answering the page? I'll tell them you're incoming. Так, а куда мне? Сюда? Я... Он закрывает тихо дверь! Вы представляете, он тихо закрывает дверь, да ну на! Перевод неправильный, он сказал Христос или Церковь Христа. А. They've got Gluskin out of his cell. Page him again. We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job. Christ. Yeah, is this? Hello? Park, finally. Where have you been? Functional imaging interfaces and talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head. I can call into the chamber, ask them to delay. No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Да. Да, наверное, я не знаю. Давай, чини. Бля, братан, чини. Are we happy, Mr. Park? Steve? FMRI is... Даже не вижу, что там написано. Help
Hey, calm yourself. This is a high security... It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Bless. Quickly, Mr. Park. We'll need to roll up. The fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Arterial spin labeling is back online. Good thing. Positioning imaging plates. Ну, так... We're finished, Mr. Whalen Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Окей, ладно. Удачи. Да-да-да, я выхожу, выхожу. Вы же тут не собираетесь сделать это монстр из наномашин, который вселяется в других существ и разрывает их и выглядит как призрак, нет? Да. Я в вас верю. Как он тихо закрывает, блядь. Божественный человек. Так, а где мой офис? Мой офис здесь? Вот, бля, ну я сейчас зайду, а там пидор стоит над компом и такой типа, блять. Да. Ну вот, да. Mr. Whalen Park, consulting contract 8208, software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow. Not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Гений, конечно, блять, реально. Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Whalen Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave seed, Whalen. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Да, а сколько она стоит, анестезия такая? Надеюсь, бесплатно. Свистуля. Так, а, вот, вот что теперь происходит. А вот и хрень. Камера. Бери камеру. Окей. Класс. Как там? Если я умру. Я облажался. О боже, где я? Наверное, прошли часы или даже недели. Мой мозг набит электричеством. Они заставили меня смотреть на двигатель морфогенетического кондиционирования. Мне нужна помощь. Нужно позвать на помощь. Лиза, прости меня. Даже если я умру, я знаю, ты найдешь меня. Я знаю, что ты не успокоишься, пока не отыщешь мое тело. Надеюсь, ты найдешь эту камеру вместе с моим телом. Надеюсь, информация сделает то, что я не смог. Раскрыть всю правду. Лиза, дорогая, прости меня. Я облажался. Я думал, что делаю все правильно. Но я тупо облажался. Эх, не кори себя так, братан. Все нормально. Кто ж знал. Open you up and show you. You wait right there. Блять. Что? А дверь открылась? Ну пока.
Давай. Пошел нахуй. Пиздец. О, бля, ну, отлично. О. Тут закрыто. Могу как-нибудь здесь пройти? Нет? А, не увидел. Блять. А, нет, не-не-не. Нет. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. Ну, давай. Нет, нет, я блядь, соглашусь. Something special. There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. Я бы с радостью, но... Да, вот. Все, удачи, удачи. Пока. Давайте, все. Мне без разницы. Блядь, сука. Ёбаный в рот. Блядь, ты что творишь, на? Пиздец ебаный. Сука. А, пиздец. Поднимайся наверх. О, блядь, сука, ненавижу скримеры, ёб твою мать. It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on. Markov has it under control. Yeah, I noticed. We need to get to that radio. Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Markov company payroll? I know I don't. It's too late to worry about that. This just has to stop. You're scared. You're not thinking straight. Let me make something clear. Try to radio outside your house. I'm gonna give you a whole new something to be scared of. Is this threatening me? Yes. Пиздец, ой, пиздец. Здесь есть радио, в этой тюрьме, коротковолновое. Если оно электронное, то я заставлю его заговорить для меня. Есть надежда, Лиза, я вернусь домой, к тебе. Моей ошибкой было вероломство, как ты всегда говорила. Я думал, что слить информацию низким журналистам будет безопасно. Не хотел привлекать внимание. Мерков — опасное место, я знаю это. Я считал, что нужно быть незаметным ради тебя, Лиза, и ради мальчиков. Все же... Нужно было разоблачить Мерков, рассказать всем и вся, что здесь происходит. Я могу просто умереть, по крайней мере, не раньше, чем доберусь до радио. Теперь они не смогут это скрыть. Вся система рухнула, здесь слишком опасно. Ну, то, что опасно, это да. Сейчас бы на Валеридера не наткнуться, это было бы прям вот опасно, да. Это было бы гораздо опаснее, чем... Чоп, как? А. Блять, тот мужик встал. Ну здорово. Чё хочешь, брат? Ну ладно. Закроешься, да? Удачи. Давай я закрою, осторожно. Он реально их спокойно закрывает, он их не хлоп. Он их не хлопает, он их не хлоп. Сейчас. Ну они... Ладно, я... Ладно. Так, ага. Бля, ну он закрылся, я так и думал, собственно. Он закроется. Но мне кажется, что тут Валеридер где-то гуляет.
летает, перемещается. Я не знаю, как еще сказать. А, ну да, точно, я же могу наклоняться сам. Хреново. Так, тут все закрыто. Тоже. Бля. Что происходит? Мне кажется, ли эта шняга мне нужна, чтобы я понимал, где находится Вальридер? Брат, мне пофигу. Блять, сука. Ну я же говорю, что тут Вальридер где-то ходит. Я вот, блядь, знал, что тут где-то Вальридер ходит. Ага, вот он. Сука. Ёбаный, блядь. Наномашины сраные. Чтобы вас... Давай вот так вот попробуем. Почему бы и нет? Ага. Пацаны, не надо, пожалуйста, откройте дверь. Я обычный парень, пожалуйста. Я здесь работал. Да. О. Документы. Мисс Грант, в ближайшие недели вы можете получить запросы о предоставлении информации от госпожи Лизы Парк из Лэдвилла, штат Колорадо, касающейся отставки и госпитализации ее мужа, Вейлона. Если получите, пожалуйста, пришлите их мне. Мистер Парк, бывший контракт на оказание консультационных услуг 8208, подал отставку из-за невыявленного ранее психического заболевания. Я лично навестил госпожу Лизу Парк, ее сына, и сообщил им эту тяжелую весть. Конечно, успокаиваю их тем, что специалисты из компании психиатрических исследований Мерков с радостью предоставят лечение. Госпожа Парк не очень хорошо отзывалась обо мне корпорации Мерков. Я заверил ее, что, воспользовавшись своими полномочиями, она, конечно же, может попытаться вступить в борьбу с докторами, диагностировавшими болезнь ее мужа. Однако, если обнаружат, что он ушел в отставку под ложным предлогом, ее страховка аннулирует, а на семью будут взвалены значительные долги. Долги здравоохранения. Надеюсь, она поняла. Но если она все же будет настаивать на том, чтобы создать неприятность или попытаться обойти ее стороной, пожалуйста, дайте мне знать о случае, о котором я хочу позаботиться лично. Ваш Джереми Блэр. Говно ты, Джереми Блэр. Так, ну, дверь эту я не открою, да? Скорее всего, захлопнули. Жидкий азот. Угу. Morin Solutions. Тут дверь. Это не дверь. Блин. А что тогда? Ну сюда получается. У нас. Эта дверь, она открываться не хочет. Так, ну там Вальридер устраивает приколы. Так, ну вот вопрос это. Я могу как-нибудь сюда, может, пойти? А, во-во-во. А? Да, вот здесь вот где-нибудь. О-о-о, вот я так и подумал.
Так, ага. Можно пролезть. Это хорошо. Тут есть кровь, значит, батареек тут нет. Это мы узнали из игры. Так, а тут крови нет. Может быть, батарейка лежит. Нет, вот, вот кровь. Нет, батарейки тут нет. На... Может, сразу? Нет. Так, ага. Да, я мне не показался, я реально слышу, это пердёж стрёмной музыки, или как он там называется. А, там чувак разделывает мясо. Надо сделать мясо. Слушай, он еще циркулярку взял. Ну, она пригодится. Да. Надеюсь, он меня здесь не увидит. Бля. Так, давайте посмотрим. Может быть, он отводит взгляд. И вот тогда я, наверное, смогу пройти мимо. Было бы логично. Вообще, отводит взгляд. У него борода, ебать. Такой стильный. Ну ты чё, брат? Чё, будешь отводить голову? Ладно. Не, ну реально, он, походу, ее не отведет, он просто такой. Давай тогда, че? Да-да. Да, не, да не туда, не в ту сторону. Ты что делаешь? Побоюсь, что ли? Ну хорошо, ладно. Я же думал, ты меня сейчас преследовать будешь. О, бля, ну, сука. Тут ящиков полным-полно. А батарейки нихуя нет, да? Ну, слушай, крови-то тут нет. Может, тут есть... Батарейка? А, во! Так. Ба! Ёпта. Окей. Мне нужно найти ключ от наручников. Где эти наручники? Нет, наручники-то здесь. А где ключ от наручников? Могу забраться здесь. Бать, я Иисус, смотрите. Я на воздухе стою. Ага. Давайте перезарядим сразу. Чтобы потом не беспокоиться. Да. Ну вот, по-моему, это был Вальридер сейчас, нет? Нет, это не Вальридер. Это чувак с мясом. Братиш, я невкусный. Во мне одни лишь жилы. Thank you.
где могут быть наручники? Наручники могут быть на станции безопасности. Наверное. Наверное. Либо они могут быть у этого чувырлы. Есть также вероятность, что они просто лежат где-то. Ключи от наручников. Давай осторожно, осторожно. Стол. Прячься в стол. Бля, не видно нихуя. А вот он идет. Да да как? Пошел нахуй. Все, мне нужно было... А потом он застрял. Сука. Да, наручники надо снять. Все, потом. Идем сюда. В столе не прячемся, значит. В столе видно. Почему-то. Непонятно почему. Ну давайте попробуем еще раз. Пройти мимо. Может быть, он меня не заметит за этими ящиками? Не надо знать, но мне кажется, меня отсюда видно больше, чем если бы я был под столом. Операционная. Операционная это... Операционная. Ну и где он? Он же туда-сюда должен ходить, не? А вот, по-моему, слышу пилу, да, болгарку. Давай, сейчас я, блядь. Сука, почему-то начал ходить, только когда я... Ну, вот сейчас он подойдет. Сейчас он прям точно подойдет. Вот он. Ну, конечно, он же меня увидел в самый последний момент, блядь. Давай, здесь будет, да? Нет, не здесь. Давай тогда... Оп, прячься. Все. Так, попробуем другой двери, наверное. Тогда...
Братишка, ты не там смотришь, я под этой кроватью. Не, ну он издевается. Я не могу. Типа, я, блин, сидел под столом вот там. И он меня, значит, нашел сразу же. А тут я, блин, сижу под кроватью, он проверяет все кровати, кроме моей. Кринж. Я вот не знаю, где он сейчас. Плохо. Давайте попробуем осторожненько так. Пойтись. Да, вот, я так и думал. Типа, если тут подсвечено вот так вот, то там можно, скорее всего, залезть наверх. Братан, я тебя не почешу. Ну, слушай, да. А что не приведено? Ну, давай. Не-не, у меня все нормально, в принципе. Ну, хотя у меня рука чешется немного. Левая рука, там... Ближе к локтю. Окей, ладно. Если не собираешься меня чесать все-таки. Да, там закрыто. Ладно. О! Вот ключ. Блять. А это что такое? О, батарейка. Блять, ну тут батарейка в крови. Тут неправильно, не по порядку. Не должно быть. О, документы. Документы я люблю. Выбор половой принадлежности. Дело номер ММ1, ну, короче, ладно, дополнение какое-то. Весь ниже следующий материал следует преобразовать в соответствии с формой 4083 судебным пересмотром в виде компенсации продолжающегося судебного процесса, да-да-да. Этон Срискандар... Автор. Этон Срискандар. Похер. Это ходатайство представляет собой обращение за конкретной юридической консультацией по продолжающемуся судебному процессу Мелиссы Чо. Мелисса Чо? Против благотворительной психологической программы Мерку в США, первоначально поданного в 2010 году. В момент отставки мисс Чо психосоматические эффекты и двигатели морфогенетического кондиционирования из наработниц женского пола уже были хорошо известны. Уже более 7 работниц и пациентов были убеждены, что они беременны. Они сделали аборт за несколько недель до выкидыша несуществующего ребенка, 5 абортов с смертельным исходом. Женский персонал перевели на верхние этажи, затем другие здания и в конце концов полностью убрали из... Полностью убрали-убрали. Вот прям не просто полностью убрали, они их полностью убрали-убрали, чтобы вот прям вообще... Из лечебницы Mount Mace. Высокий уровень секретности проекта Wild Reader повлек за собой перераспределение увольнения, что в результате вызвало ощущение несправедливости некоторых нескольких отстраненных сторон. Мисс Чо удалось получить постановление суда, позволяющее ей заполучить документы с подробностями об увольнении. В целях обеспечения удовлетворительной информации эти документы должны быть обработаны, подписаны задним числом, не ставя под угрозу секретность проекта. Ждем дальнейших указаний. Ага. Тут объясняется, почему нет женщин вообще. Как таковых в игре. Только мужики. С письками наперевес. Так, а где я? Блять, вот я где. Ага, понятно. Брат с бензопилой, пошел ты нахуй. О, понятно. Опять я застрял.
Пошел нахуй. Пошел нахуй, блядь, пошел. Давайте начнем заново. А, отсюда, ну ладно. Хотя бы отсюда. Все, давай. Да я это опять не та, чтоб тебя. Ну хотя та тоже, в принципе. Все, нормально. Все нормально. Ага. Ага, ты так решил, да? Ну что ж, я не знаю, как я от него так убежал. Мне нужно вернуться к решетке с наручниками. Да. Я пока подожду, чтобы там музыка сошла уже ближе к нет, да, и... Тут есть? А, тут кровь, тут нету батареек. Или тут не кровь, не важно. Вот тут батарейки могут быть. Нет, тут нет батареек. Жаль, жаль. Давай это аккуратно закрой дверь. Ог. Он даже здесь аккуратно их закрывает. Так, мне нужно сейчас пройти мимо хирургического, потом повернуть прямо, потом налево. Потом направо. Да. Нужно просто сделать это легонько, осторожно. Очень чисто, блядь, прогулочным шагом. Так, наручнички, и теперь мы снова можем идти дальше. Братан, я тебе помогу сейчас. Не дергайся. Не дергайся, ты истекаешь кровью. Блять. Ну. Аминь, долбоебу. Так. Тут у нас шкафы. Ага, это плохой знак. Если есть шкафы, значит нужно от чего-то прятаться. А если нужно от чего-то прятаться, значит... Значит, мужик с болгаркой нашел другой путь. Я не слышу его шагов. Может, это один раз в дверь постучали? Слушай. Ну, кстати, да. Вроде больше ничего не слышно. Блять, сука! Ёбаный в рот. Да пошел ты нахуй. Перевод неправильный. Готовься, готовься. Там базар. Блять, ладно. Не до этого. Давай. Давай, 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 давай. Проломай, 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 проломай. Пока не приготовил. Окей, все нормально. У
могу здесь где-нибудь спрятаться? Блять, не могу. А нет, вот могу. О, выход! Выход, выход, выход! Давай выход. Чего я не могу выбить дверь? Что такое? Такого варианта нет. О, документы. Бог и семья. Вытяжка из записи доктора Брюса Ньюхауса, штат Мэриленд. Был работником лечебницы Маунт Мэссив с 58 по 65. Отец Кларк, не стану лгать священному служителю, но позвольте мне, по крайней мере, сказать, что я сделаю все возможное, чтобы повысить безопасность рабочих условий. Я и остальные сотрудники по достоинству ценят все, что вы делаете для наших пациентов. Если вы чувствуете, что от кого-то исходит угроза, просто дайте нам знать, и мы либо повысим фармакологические ограничения активности, либо назначим лоботомию или какую-нибудь похожую усмирительную процедуру. Не стоит недооценивать вклад ваших проповедей для наших пациентов. Особенно учитывая глубину и неизбежную хаотичную природу гипнотерапии, нашим пациентам нужна опора в виде Бога и семьи. Не все из наших несчастных имеют семьи, на которые они могут положиться, так что этот груз и призвание ложится на вас. Мы все полагаемся на вашу веру и тяжелый труд. Не проверен. Нет, но это не точно. Доктор Ньюхаус, штат Мэриленд, 20 мая 61 года. Все ясно. Он на Джека Николсона похож. Их три одинаковых. А, их не три одинаковых, шесть одинаковых. Нормально. Давай это, раскачаем ее. Оп. А, ну только горизонтально качается. Давай так. Оп. Оп. А, она независимо от меня качается. Жаль, жаль. Так, это я выбрался. Я могу открыть? Нет, это я не могу. А, тут закрыто, да. А, брат, ты в порядке? Нет, он умер. У меня есть лестница. Ебать. Нихуя. О, я могу, наверное, выбраться здесь. Да-да-да-да-да. Я вижу открытый воздух, свежий воздух, блядь. Давай. Давай-давай-давай-давай. Давай. Оп, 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 оп. О. А, да. Давай. Не-не-не, пожалуйста, доползи, доползи. Блять, это Вальридер поднялся наверх. По трубе, да? Я вот готов поклясться, что только что видел Вальридера. Сраного... Сраного валика. Давай тут все. Вот это... Мисочка есть, вон. Бумажечки. Давай. Ляжем, отдохнем. Если тебя глины, не надо подниматься дальше, братан. Вот ты так поднимешься, у тебя все пиздец. У тебя будет... Там, блин. Нет, плохо все будет, короче. Так, а куда мне дальше? А, сюда. Ну нет, нет, ну тут, блин. Я могу на эту трубу запрыгнуть? Ладно, хотя там выше не сильно далеко заберешься. Блин. Жаль, у него тень выглядит очень странно. Ладно. О, батарейка. Бля, батарейка. Давай, руку. Ну, руку ты можешь протянуть, эти батарейки, да? Ладно. Какие-то заводские... Давай, тут вот батарейка лежит. Да. Батарейка. Ой-ой-ой-ой. Батарейка. Так. Я здесь могу выдержать только... То есть больше я в любом случае их не возьму. Жаль.
По-моему, у чувака было 5. Это звук болгарки. Его ни с чем не спутать. Москварно. Ну, ладно. Не буду я рекламу делать никому. Тем более, может быть, они используют... блядь, я даже не знаю другие марки оборудования. По-моему, была еще одна какая-то. Штиль, во, штиль, да. Точно. Может, он использует штиль. А, ладно, шутка уже не смешная. Так. Давайте еще раз пробуем ходить. Может быть, он успокоился в этот раз. Так, ага. Лампа лежит вот так. Значит, тут где-то, может, наверное, наверх может забраться. Нет? Не похоже, не похоже. Ну что же. Это закрыто. Тут Жермей Далер. Клоническая гидротерапия. Ты что, блядь, дубаев, что ли? Клоническая гидротерапия. Охуеть, как она вообще поможет психбольным? Окей, ну вот там есть выход, в принципе. Но... Болгарин меня не пропустит. Болгарщик. Буба. Нет, ты пошел нахуй. Ты пошел нахуй. Братан, у меня... Нет, ты не можешь. Этот стол меня должен спасти. Ну, в этот раз-то хоть он сработает. Да. Я думаю, что я самый умный человек на планете. Знаете, пока он ходит, я съем шоколад. Я думаю, он ушел. Надо проверить. А может, не надо. Давайте попробуем выйти. А, блядь, вот он. Ну, пиздец. Пошел нахуй. Почему закрыто? А, вот, все, я понял. О, пиздец. Ёб твою мать. Бля, пацаны, не надо, не надо. Ну что ж. Ну ладно. Это доктора мне пофиг. Что там с докторами делать? Так, ну-ка. Лиза, или тот, кто найдет это, знайте, что в Мерков создают монстров. Я больше не видел прежних пациентов после сеанса этой немецкой так называемой терапии. Морфогенетическое кондиционирование. Намного хуже, чем я мог себе это представить. Может, они все еще остались людьми, но что-то из них вырвали и напичкали много чего-то другого. Не все были убийцами. Они были больны, но не были убийцами. Мерков сделал из них монстров. Доктор Розет сказал, что кондиционирование имело различные эффекты. Результаты были слишком непредсказуемы, чтобы делать какие-то прогнозы. Я принимал бесконечные рассказы Рауля, как пустая болтовня за чашкой кофе. Нужно было послушать его. Ну, к сожалению, поезд уже ушел.
Так, вот тут можно пройти дальше. Батарейки я не вижу. А, ну тут кровь, тут батарейки не... Блядь. Как? Как выключить газ? Братан, как выключить газ? Нет, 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 чувак. Ё-моё. Жаль. Жаль такого. Такого парня. Хороший был человек. Медалист. Обладатель премии ГТО. Хороший был человек. Так, как? Простите. Ну, по логике, где-то тут должно быть, типа, пролезть наверх, наверное. А, да, вот здесь вот, наверное, да? Где-то. Не, я здесь был. Дверь не открывается. А, здесь надо пролезть, да? Да, да. Так, давайте. О, фалик. Блин, что-то фалики тут попадаются прям гораздо чаще. Выписка из 1957-го, комментарий по поводу IG-доклада операции ТСД. Влияние на человеческое поведение. Потенциальное применение психогенных препаратов в операциях политического характера широко известно, хотя это не было изучено так тщательно, как можно было бы этого ожидать. Отдел по химическим исследованиям включает это в качестве цели своей программы, чтобы быть возможным, чтобы быть готовыми к оказанию поддержки или сделать возможным осуществление таких операций. Методы достижения успеха без химического вмешательства в политических операциях тоже включены в программу. На заметку. Джордж Джоуи Дж. Лоулер, 15 апреля 1958 года. Вышепомянутая выписка МакУльтра, адресованная отделу технической службы для составления бюджета и авторизации продолжения исследований, изучения доктора Рудольфа Вернике, ёбаный нацист, и проекта Вальридер. Вскрытие излеченных объектов исследований показывает химический состав тела, металлические бластомы, свидетельство подкожного окисления, которое указывает на тяжелую психохимическую дозировку. Ага. То есть Рудольф Вернике, мало того, что использовал психо... вот этот... как он? Морфогенез? Да. Еще пичкали веществами с целым кучей металла. Да, подкожное окисление тоже металл. То есть целая куча металла. Скорее всего, тяжелого. Потому что тяжелый металл, он вызывает, насколько мне известно, нахождение его в крови вызывает серьезные психические изменения. Взять хотя бы Ивана Грозного. Говорят, что его отравляли тяжелым металлом. О! Аптека. Что у нас тут? Батарейки нет. Блин, сука. Брат, ну ты бы... Ну хотя он стучался, это не сейчас. Ладно. Так. Е-237. Красный. Могу что-нибудь отключить, нет? Нет. Не похоже. Тут закрыто. А, тут... Ну типа открыто. Брат, я открою тебе что? Ну, не открою. Разрушительный длинный коридор с целой кучей дверей. А, во. Красный. А красный там, да? Нет. Меня как бы преследует мысль, что нужно проверить все. Потому что тут может быть батарейки. Могут быть файлы, документы. Хотя это псих. Тут психи чилят. Так что... А что такое? О! Красиво убрано. Этих нет? Тем более, я думаю, открытые двери пригодятся, чтобы... А, вот он. Пошел нахуй.
Блять, если ты проверишь по моей кровати, я просто буду... У меня бугурт случится. Во, пошел нахуй. Пошел. Нахуй. Пошел. Болгарин сраный. Да-да. Не, ну в этот раз он проверит. Или он опять долбоёб? Он опять долбоёб. Как мне его пройти? Давай подождем. Давайте подождем. Вообще, он неправильно использует болгарку. Там нужен еще защитная пластиковая вот деталь. Щит он называется, по-моему, да? Вот. И, короче, не знаю, куда он делает щит, но его нужно всегда использовать. Потому что при операции, при использовании болгарки, часто фрагменты режущего материала, или материал, который режет, отлетают назад. В случае, если диск плохо скреплен, он также может лететь назад. Поэтому, чтобы такого не произошло, нужно обязательно прикреплять щит. Иначе... Когда он успел... Блядь. Я проморгал момент, когда он ушел в ту часть коридора. Это я долбаю, конечно. Ждем. Что могу сказать? Ждем, пока он пройдет мимо. В ту сторону. Я уже не буду отводить глаз от экрана. У меня лопнут капилляры. Высушится зеница ока моего. Но я увижу, когда он идет в ту часть коридора. Да, блядь, ты не охренел, братан. А в смысле? А, понятно. Да, забирайся. О, блядь. Молодца. Идёт. А вот хрен ты меня здесь найдешь. Не. А, он даже не пытался. Ну, вообще, я разочарован. Я очень вами разочарован. Так. Ага. Нормально. Е-242, Е-244. А, это заваленная часть, да? Ладно. В принципе, можно тогда пока спокойно походить тут. Крови нет, должна быть батарейка. Батарейки нет. И балово. Закрыто. Еще больше наебало. Дверь есть, она закрыта. Зачем тогда дверь, если она закрыта? Блять, сука, ебаный прут. Нельзя же так пугать-то, а? Так и сердечный приступ поймать может. Так, Еще один документ. Документ, вот. Что с состоянием пациента... Сейчас, сорян.
Отчет о состоянии пациента проекта Валеридер Фрэнка Манеры. Проект Валеридер Фрэнк Антонио Манера. Лечащий врач Карл Хьюстон. Не проверено. Активность двигателя морфогенетического кондиционирования минимальная только на самых высоких уровнях гормональной терапии 5-6 стадии. В состоянии сна неоднократно возвращается к изображению изоляции предательства, нулевое состояние сознания. Симптомы. Тяжелое бронхиальное образование, характерно для пациентов с историей употребления табака и марихуаны, исключительно низкое активное состояние медленного сна. Заметки. Во время этого интервью Фрэнк весил 68 килограмм. Вступление в вес был 103. Пиздец, блять. Ну, пиздец. Сколько он потерял? 35 килограмм, да. Он был апатичным, почти совершенно не реагирующим ни на что. Проявляет интерес только во время сценария 9 паттерна гипнотерапии, верники. Касательно распития крови с груди спящих мужчин. Мужчин. Ебать. Так, я не понял, чё, блядь, с этим дополнением? То у них реплики не переводят, то у них убраны-убраны, то у них тут мужчины. Он продолжает отказываться мыться от услуг парикмахера, заявляя, если не могу принимать участие, то я не могу делиться. Рекомендовать принудительное питание для мистера Манера, если мы не сможем найти что-нибудь, что он любит есть. А, вот это как раз, наверное, мистер Манера, да? Что же. Ну, наверное, все-таки. Типа, он же говорит тоже о том, что хочет есть. Да? Так что, скорее всего, это и есть Манера. Наш. Товарищ болгар. Так, ага, вот и... Брат, я тебя не это, не... Я не собираюсь, не собираюсь. Мне просто нужно выключить газ. Как выключить газ? Брат, как выключить газ, скажи? Как тут... Как... Да, газ. Газовый ком. Я слышу, там уже кто-то ходит, по-моему. А, мужик с болгаркой. Ну, здорово. Давно, сука, не виделись. Мужик с болгаркой. Так. Ну, тут, по-моему, по этому коридору шастает. Вот туда-сюда ходит. Где мне найти выключатель газа? Вопрос хороший. Где-то. Мой ответ. Опа. Ой, осторожно закрыл дверь. Красота. О, батарейка. Блять, опять батарейка в крови. Неправильно это. Неправильно. Ой. Вот он опять где-то на моем хвосте. А где, я не могу понять. Вот он. Голожопый. Так. Я... Он пройдет налево, я пойду дальше направо. Нужно так подождать. Такое ощущение, что он не пойдет налево сейчас. Пойдет как-нибудь в обход, а через эту, через большую комнату, которая там с лабораторией, там, со столами и так далее. Ладно.
Компьютер стоит. Нахер компьютер здесь? Бля, да ты охренел! Пошел в жопу! Я не твой, я не объект, понимаешь? Это нельзя так сексуализировать людей. Понимаешь? Где кассу трубить? Компов полным-полно, типа, даже тут сервер, блядь, стоит, а газ непонятно где отрубать. Это могу делать вот так? Мне это, жарко. Yeah. Машу камерой перед лицом. О, батарейка. Классно. Сука, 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 сука. О, блядь, забить тут. Пошел нахуй. Где я хожу? Черт, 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 черт. Бля, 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 братан, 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 братан. Я сделал круг, сука. Пиздец. А, во! Нет, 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 во-во. О! Пошел. Ух. Вот и комната с газом. О, а тут закрыть можно ее? Было бы здорово. И газ не здесь. О, газ отключается здесь. Ну что ж, газ мы отключили. Здесь теперь вполне безопасно. И поэтому... На этом серия заканчивается. Как мне говорили, дополнение достаточно короткое, поэтому, скорее всего, серия будет одна. О, господи, блядь, какая одна серия. Серия будет две, может быть три. Смотря как быстро закончу. Но, по ощущениям, темп идет, в принципе, неплохо. Так что, давайте до следующего раза, до следующей серии. Спасибо, что смотрели.